Проблема у нас стук гидрокомпенсаторов. Денег нет, будем экономить чужие деньги. Берем гидрокомпенсатор, отобираем у ребенка носок, вкладываем и резким ударом его разбираем об досочку. Забираем. Разбираем гидрокомпенсатор, покупаем керосинчик, ручечками, все аккуратно вымываем, весь нагар, всю грязь с него. Смазываем в масле, собираем гидрокомпенсатор, устанавливаем на место и радуемся.